она его любила, очень сложно. За то, что смотрит прямо ей в глаза. За то, что он смешит ее безбожно и не дает ночами замерзать. Она его любила очень сложно. Она его любила очень точно. За то, что он ей по утрам звонит. За то, что в этом округе восточном он с ней на кухне тихо говорит. Она его любила очень точно. Она его любила очень нежно. За то, что он без повода, всерьез, приносит в дом цветы и безмятежно зовет всегда по имени ее. Она его любила очень нежно. Она его любила очень просто. За то, что он читает натощак, не обещает с неба эти звезды, но слушает рассказы о вещах. Она его любила очень просто.